Америке. Дожились. Тындинский вокзал. Здравствуйте. А поезд Здравствуйте. Понятно, спасибо. Шедевр советской архитектуры. Все привыкли. Вы вот так вот встаньте, она придет и сразу будет говорить. Это вы демократы говорят, Я напишу вам в WhatsApp. Откуда он едет? В сторону. Ну, один шаг, сделайте его назад. Двиник, потому что меня никто не слышит. Отойди, женщина. Пошли? Вон там дальше. Уважаемые жители гости города, на первый преисполнить тяжело переведеной военно патриотической акции «Сирийский перелом». Сейчас протянем. Вон она, пойдем сколько.
чего? Ну что из-за чего? Далеко уезжать же тоже.